Всем привет! С вами я, доктор Катасмех, и сегодня мы будем лечить Эдисона. Да, вот так он выглядел до болезни, да. Вот Эдисон. Вот даже могу вам сзади показать. Да. А вот так вот после, вы спросите, ничего же не изменилось. А вот давайте посмотрим, что у него в животе. Вот давайте вот эту дырку сделаем. Так, подождите. Да, ошибочка. Так. Блин. Вот тут. И посмотрите, что у него в животе творится. Да, давайте его вылечим, но я не знаю, это лечится. Да, офигенно. Это что? Как-то совсем. Так, короче, вот это остатки еды, давайте мы их уберем. Вот тут здесь. Остатки еды сначала давайте уберем. Остатки еды, вот остатки. Вот так вот. Сразу извиняюсь за посторонние звуки, да. Если они есть в видео. Залезли. Надеюсь, вам не слышно, там просто кот играет с шариком, да. Прям у стола, где я снимаю видео. Вот так вот. И вот так вот. Сразу извиняюсь за лаги. Лагает Майнкрафт, да. Ой. Извиняйте. Так, ага. Вот здесь вот еще остатки еды. Опа. И опа. А теперь уберем микробов. Вот так вот. А то тут уже разжились. А вон, кстати, еще кусочек еды. Блин, там кусочки еды больше. Так, давайте их уберем. Так. Если там будут какие-то звуки, это мы ремонт в туалете делаем, да. Ничего. Так. Вот микробы. Да, кстати, в комментариях пишите, каких мне еще блогеров, майнкрафтеров вылечить. Вот, мне написали, типа, вылечить это разных блогеров, я выберу Эдисона, да. Да, вот тут вот их куча. Кот там что-то делает, не понимаю, что. Так. Так. Извиняюсь, там кот что-то делает. Да, что он там делает? Непонятно. А, вот тут вот еще микробы. Блин, Эдисон, сочувствуйте. Дырки в животе. Ну, давайте уберем вот эту грязь. Это все, которое тут. Вот так, вот так. Блин, я прям слышу, как там ремонт в туалете делают, да. Простите, там просто работает, да. Новый делают. Так, что еще? Вот. Делаем. Так, делаем. Да, извините, если видео получится коротким. Да. Просто, знаете, в воскресенье не очень хочется снимать видео. Хочется отдохнуть, полежать. Посмотреть телевизор, но я снимаю видео. Да, потому что видео у меня выходит каждый день. Да, каждый день. Вообще видео выходит в 10:32, по-моему, либо в 9:32 по московскому времени. Но сегодня, сейчас у меня график изменился, я часто выпускаю видео в 12, поэтому у меня график изменился, видео будут выходить в 12, либо в 12:10, как-то так, либо, как называется, в 9:30, да. Все лишнее мы убрали. Потом идем вот сюда. Вот это мы убираем. Так, и что нам еще осталось? Сейчас, подождите, я думаю.
Что нам еще осталось? А, точно, надо же ему дырки заделать, да. Так, тут тоже надо убрать. Так вот. И вот так вот. Теперь сделаем дырки. Вот этим будем заделывать. Вон, слышите, там уже жалко. Заранее извиняюсь, там ремонт. Да. Вот всегда бесит, только начинает снимать, сразу там начинает жужжать в туалете. Так. Ну, в принципе, все. Теперь осталось ему починить футболочку. Вот так вот. Опа. Вот так вот. Надеюсь, видео это будет не так громко. Вот так вот. Мама, это так было. А, нет. Это было вот так вот. И вот так вот. Все, Эдисон здоровый. И я еще раз говорю в комментариях писать, кого мне еще вылечить. Вы были на канале Котосмех ТВ. С вами был я, доктор Котосмех ТВ. Всем пока!